Кліпгейт, що ви думаєте? Та спершу це Те, яким це просто, ну, чел хотів захайпитися. А деяким це просто витивавка грошей І сьогодні ми будемо подивитись на таку особу, як Браузер 14. Всем привет, вы на канале Ты мы И первое видео. Всем привет, друзья, с вами Брейзер14. И вышло обновление 4.2.01. Оно вышло совсем недавно, поэтому я нашел новую пасхалку на монеты в Chicken Gun. И... Боже... я теж не хочу говорити. Та який він наглий кліпгейтер? Боже, ж. Що... Здається, що це син мой бо Я не розумію, Йо, чому він не може зробити нормальний контент? Це просто кінжовий ютубер. еще пока что мало кто нашел, но я первый, кто снимет про нее видео. С вами Брейзер 14, ну а мы начинаем. Эта пасхалка дает незначительное количество монет. Ну, то есть она... И загали это что. Я просто так к спойлеру. Может дать от 150 до 500 монет. Ну, а сейчас я вам покажу, сколько мне это у меня сейчас. У меня сейчас их 48. Просто ты ЛНО все. Поэтому что нам нужно сделать? Нам нужно зайти. Ну, в оффлайне можно не в офлайне на новую карту вестерн. И э, теперь выполняем действия, которые делаю я. Так, мы идем в город. И в этом городе нам э, нужно сделать вот такие вот действия ищем вот такие вот листовки и по ним стреляем. Чел, ты сам тупый, Кару тоже Тоже считает, шо... бросишь 400 Всего света ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Нам нужно так сделать три раза. Кстати, вот смотрите, такие мелкие детальки тут есть прикольные. Uh, Где-то я тут еще видел. Вот, постреляем. И -э -э ищем. Я покажу, как это вылетает. Когда ты хочешь, получить, ты 250 тонн, тонн монет, то, то потринь, но пострелять в плакате в новую карте Вестен, ты получишь 250 тонн монет. Но, Лыцефсофейку. Последнюю листовку, которую нужно пострелять, вот она. И в эти три листовки нам надо пострелять. Дальше что мы делаем? Мы идем на этот рынок и берем винтовочку. Дальше стреляем по всем фруктам один раз. Ну или по овощам. Все. И теперь заходим в этот рынок. И на кассе вбиваем вот такой вот м -м, код. Раз, три, дальше. Семь и восемь. Постреляем сюда. И теперь выходим в меню и смотрим, прибавились ли нам монеты или же нет. Так, все, я вышел. И теперь смотрим, прибавились ли нам монеты или же нет. Что? Ребят, 300 монет все ровненько. Вам может выпить как 150, так 300. Я вам скажу, это все, все просто монтаж. Шо? Так что не верьте та, таким виду. Так и еще больше. Uh, конечно, это у вас может не сработать. У некоторых это реально не работало. Это все зависит от вашего устройства. Поэтому не надо мне писать в комментариях, что это будет. Вы все сами видите. Потрібно, потрібно потрібно писати кліпгейт до тебе. З вами був Брейзер. 14. Всім пока-пока. Друге відео. Я хочу сказати про перше. Коротше, воно кліпгейт на 100%. То ви весь контент de браузера 14. Це просто кліпгейт. Это на сто процентов. Всем привет, друзья. С вами Брейзер 14. В этом видео нашел новую Надо на ДН 19 4.2.01 Чикин Ган. Эту пускалку вообще никто не заметил. Поэтому с вами брейзер 14. Но мы начинаем. И да, кстати, скоро я получу. Э, ну, где-нибудь через э, две недели. Я получу бета-тест в новый 4.3.0. Б... Это не Вот. Ріл, розробте тебе і не тасть тащи... ПТ-тест. Так просто. Знаєте чому? І за того, що чоловік не відкрита людина. І то він ніколи тобі не тащить бета тест Поэтому обязательно подписывайся на мой телеграм-канал и на 200 подписчиков там, где ссылочка в описании на мой телеграм-канал. Именно там я выложу этот тест обновы 4.3.0. Ну мы начинаем. Итак, нам нужно э, зайти в офлайне. И снова реклама мотлуга не потребного телеграм-каналу. На карту Western. Да, это новая карта. Именно на ней находится вот эта вот пасхалка. Эта пасхалка находится вон там вот. Давайте я сейчас к ней подойду и включу камеру. Вот тут, кстати, у нас находится пасхалка на гигантском червя. Но нам нужна именно... Нам надо именно вот это место. И вот сюда вот идем. И теперь нам нужно сюда подойти и ждать несколько секунд. И главное не двигаться, а то пасхалка исчезнет. И... Что? Тут реально пасхалка появилась. Чекайте, вот она. Знов монтаж, монтаж. Боже, мне за что он... его только спасает, и какой -то монтаж. Офигеть, можем пока что ее разглядеть. Можете поставить на паузу и разглядеть ее. Офигеть. Я... Короче, все понят... понятно. Но ну, типичный печный Ты давай ты к устанему виду. Я взял, ну, старовиду. И мы еще увидим моби бизнес, так что... браузер Брайзер не як за как записывать видео. Я с вами брейзер 14 В этом видео я вам покажу совершенно новую пасхалку на монеты в Чикингане. Сразу же говорю то, что да, она может у вас не сработать. И да, у меня первый уровень. Что я хочу сказать насчет этого? Это просто баг. Обыкновенный баг. Я... Я знаю, тобі просто нін ну, робити ти те, те супінну бовий рівень. Я знаю, був такий баг. І може вже в 4.1.0 ще був, ну, але... в новый новую не нома. Не знаю, как его исправить. Также э, я потратил все свои монеты, поэтому у меня их осталось просто 10. Поэтому в этом видео я вам наглядно продемонстрирую, как получить очень много монет 4.0. Ну что же, не буду тянуть, но ну, а мы начинаем. И да, кстати, в прошлом видео я устраивал конкурс на 10 тысяч монет. Ну... Но... Как ты можешь сделать конкурс? То не ма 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 -макар не, знают, что то на макарл трейдов чикингане. Не, мне за эти что то есть сын на майба браузер 14. просто пожал копировать его. Ой, я ну не знаю. И вот наш счастливчик. Он зарабатывает целых 10 тысяч монет на свой аккаунт. Ой-ой-ой, это просто бот. Тысяч монет ему уже пришли, он меня поблагодарил, я с ним связался, все хорошо. Поэтому, если вы тоже хотите 10 тысяч монет, то слушайте меня сейчас внимательно. Вы должны, чтобы участвовать в конкурсе, поставить лайк, подписаться на канал, написать комментарий из пяти и более слов, и дальше написать свой никнейм в игре и регион. Что значит регион? Смотрите, вот у вас Тут написано регион. И... Я знаю, там им давно мне ни, ни не на горы ты эти туториалы. Говорите, на каком регионе вы чаще всего играете. Я играю на Европе, поэтому я бы написал Европа и свой никнейм. Вы должны, кстати, если у вас цветной никнейм, писать именно с командой. То есть копировать и вставить. Поэтому я говорю ран, дом и раздам его по 10 тысяч монет. Ну а мы начинаем. Итак, для начала нам нужно зайти на карту МТ-2 Грасс. И нам нужно вот эти вот все штуки перепрыгнуть. Да, это будет очень сложно, но я постараюсь. Кстати, чуть не забыл, поставь лайк. А можно я сделаю перевод? Да. Когда ты хочешь полетать... Было... Ой, то есть... Дубль номер два я поставьте лайк и подпишись на мой канал. Если хочешь, чтобы на 1500 подписчиков я сделал стрим по Чикингану. Я возьму Бэтмобиль, потому что это самая быстрая машина в Чикингане. А... Зачем тебе тут стрима, Карл? А вдруг ты спалишь? И тебе будет 24 на 7 захотеть ты челы и тебя убивати. Вот сюда куда-нибудь отъеду. Ставлю трамплин. И постараюсь перепрыгнуть. Поехали. Надеюсь, сейчас все сработает. О! Ну, надеюсь, это засчитается. Поэтому выходим в менюшку. И э, сейчас мы должны зайти на карту Space 2 и пролететь быстро. Ей, такой тупой перемотик, Шокобетти. Що капець. Ріал. Да, То він говорив всі ці круги. Ну ні, він тільки один і після того подумав, що один вистає. І після того на спейс. він тупий пігемотик. Через этот портал на внимание. НЛО. да, очень прикольно звучить. Ну, ладно. Ми пролітаємо. И когда мы пролетим, нам нужно поставить иконку коробки. Ну, анимацию. Чик. Получилось. А мы лениваем и теперь ждем. Я подожду где-то минут 30 и включу камеру. Господи, уже прошло столько времени. Я не знаю, дошло оно или нет. Давайте проверим. Я специально с этого момента и... Что? Что это реально, блин? Я просто шутка. Сколько тут монет, я не знаю. Это просто что-то. Я вам расскажу, как он получил кучу монет. Из-за монтажа. Так, монтаж. И то, когда это нурил было, то То Чіхі-Ньюс і коріш 24К. -ка. Ка записали ли просто стояк Ті секрети. Ну ні, ні, потрібно з цих обманюватись в тій ком'юніті і показувати себе як дурачком. Это просто невозможно. невероятно. Все, я не хочу. Давайте чего? А ведь то, как... получить триллион монет? Копеек в Чикингане. Нет А, короче. Че, итог. Ітох браузер це тупий клігейтер 3 і, і агрошкольник. Чому ми будемо розбирати другу частину? Ну і тут ви все зрозумієте, ти який браузер 14 агрошкольник нітрозопочитель. І всім папа до нових па папа. Може, -па. я заведу свій телеграм канал. Так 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 що, коли в мене буде телеграм канал, їдіть. І всім папа і до нових па папа.